Мы продолжаем говорить о книге, в которой нет иллюстраций и нет слов, но которая может рассказать нам самую важную весть в нашей жизни. Очередная страница красная. Она говорит нам о спасении. Возможно, прямо сейчас тебе не грозит никакая большая опасность, ни наводнение, ни пожар. От чего же нужно спастись? С того времени, когда Адам и Ева проявили непослушание Богу, грех вошел в мир. И с грехом в мир пришла смерть. Умерли Адам и Ева, их дети, внуки. И так происходило в течение всех поколений. И самая ужасная проблема, которая была у каждого, это проблема греха, разделения с Богом. Прошло так много времени, что казалось, что Бог забыл о своем обещании послать того, кто исправит соделанное Адамом и Евой. Но Бог никогда не забывает своих обещаний. В точно предопределенное время Он послал того, о ком говорил. Кроме того, Бог послал ангелов возвестить радостную весть. Ангел явился пастухам, которые пасли овец на холмах возле Вифлеема. Пастухи очень испугались, когда увидели его. Но ангел сказал: «Не бойтесь, я возвещаю вам великую радость. В городе Давидовом родился вам Спаситель, и вы найдете его в пеленах, лежащего в яслях». Тут же на небе явилось многочисленное воинство ангелов, которые прославляли Бога. Спаситель, о котором сказал ангел, пришел избавить людей от греха и наказания, которое каждый из нас заслуживает. Ты находишься в большой опасности, потому что твой грех разделяет тебя с Богом. Когда ты не слушаешься родителей, ссоришься, обманываешь, твои злые мысли – это все является грехом. В Библии написано, что наказание за грех – смерть. Даже если ты один раз не послушался Бога, ты уже заслуживаешь наказания. Но, к сожалению, ни один человек не может перестать делать плохие поступки, потому что каждый является рабом греха. Именно для этого тебе нужен Спаситель. Пастухи поспешили в Вифлеем и нашли все так, как сказал им ангел. В хлеву, в кормушке для скота лежал новорожденный младенец, единородный Божий Сын. Он жил с Богом на небесах, ему служили ангелы, но он стал младенцем, настоящим человеком, таким же, как ты и я, только без греха. Это и есть тот самый Спаситель, которого Бог послал в мир. Бог настолько любит людей, тебя и меня, что послал своего Сына, чтобы Он стал нашим Спасителем. Конечно, Спаситель не рос в хлеву. Он жил в доме, как и все другие люди, но он был особенным ребенком. Он не делал греха. Он всегда поступал так, как угодно Богу. А когда он вырос, он совершал много чудес. Исцелял больных, воскрешал мертвых, усмирял бурю. Он это мог делать, потому что он был Богом, но в то же время он был и человеком. Несмотря на то, что Иисус был самым лучшим человеком, у него были враги, которые замышляли против него зло. Когда пришел особый день, его схватили, избили и приговорили к смерти. Его прибили ко кресту. Он мог бы избежать этой казни, но он добровольно отдал себя на крест. Иисус испытывал ужасную боль, но это было необходимо. Таков был Божий план. Господь Иисус очень страдал. Он проливал на кресте свою драгоценную кровь. Именно об этом нам рассказывает красная страница. Бог сказал, что без пролития крови не бывает прощения грехов. Поэтому, чтобы стать Спасителем и избавить тебя и меня от греха, Божий Сын страдал и истекал кровью на кресте. Ты можешь получить спасение,
если обратишься к Господу Иисусу. Библия говорит: «Веруй в Господа Иисуса Христа и спасешься». Верить значит полагаться, доверять. Спастись значит избавиться от ада и власти греха. Если ты действительно хочешь получить спасение, обратись к Иисусу в любом месте, в любое время, прямо там, где ты сейчас находишься. И Он ответит на твою просьбу. Только Иисус может избавить тебя от греха. Когда Иисус был на кресте, тьма покрыла землю и продолжалась целых 3 часа. Господь Иисус взял на себя грехи всего мира. Когда все закончилось, Он воскликнул: «Совершилось». Божий Сын умер. Его тело положили в новую гробницу. Ко входу к пещеру привалили камень. Ученики Иисуса и те, кто Его любили, были очень опечалены всем произошедшим. Они не понимали, почему все так произошло. На 3-й день после смерти Иисуса несколько женщин пошли к гробнице, чтобы помазать тело ароматными маслами. Но подойдя к пещере, они увидели, что огромный камень отвален. Ангел в блистающих одеждах сказал им, что Иисус жив, Он воскрес. Женщины с радостью поспешили рассказать эту чудесную весть другим. Иисус жив. Благодаря смерти на кресте и воскресению Господь Иисус может привести на небеса тех, кто доверится Ему как Спасителю. Он может спасти и тебя от твоего греха и наказания, которое ты заслуживаешь. Доверься Иисусу сейчас. Библия говорит: «Веруй в Господа Иисуса Христа и спасешься».